What a dickhead. Только с 30 апреля до 13 мая. Свеча литр 1,75 литра, всего 44 рубля 99 копеек. Блядь. Ебать твой хуй. Whoa! You what the are you looking at your phone, officer? Jesus. Woo! Ожидаем в июне, а так все иксы, до семерки, все есть. А если мы говорим все-таки о спортивном вождении, Ебать. Ты что творишь-то, блядь? Потом мы обратном пути я... Есть. Андрей, Молодцы.
сейчас потому что дрифт это нормально. Все интервью Михаила Веллера слушайте ручного. Мама. У них этот подъездной путь. Нихуя себе, вот это мы... Даже на красный свет не всегда включается 15 минут. Я с пробками, блядь. Красный света. Что ты, сука, все вылазит, блядь! Блядь! Ах ты ж, ебаный в рот, блядь!